Сказка Леонида Филатова про Федота Стрельца, удалого молодца. Комаров-потешник. Зря генерал руки потирал. Не вышло с налета погубить Федота. Опять у бедняги башка в напряге. А в башке слышка? Ну, хоть бы мыслишка. Думал-думал, ничего не придумал. Как ни крутись, без Еги не обойтись. Поперся в дубраву искать на Федьку управу. Баба-яга. Ты чего опять смурной? Что причиной? Кто виной? Аль гешпанец гоношится, аль француз пошел войной. Вот из плесени кисель, чай не пробовал досель. Так испей, и в раз забудешь про мирскую карусель. Он на вкус не так хорош, но зато сымает дрожь. Будешь к завтраму здоровый, если только не помрешь, генерал. Я опять насчет стрельца, нет беде моей конца. Оттого я и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж подлец хитер, всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Хоть на вид он и простак, а башкой варить мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством, так твою растак, Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, дед, трое сбоку, ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Так, угу, ага, вот что вызнала яга. Пусть он сыщет вам оленя, чтобы золото рога. Обыщи весь белый свет, таковых в природе нет. Энто я тебе, голуба, говорю как проявет. Скоморох потешник зовет царь стрельца, удалого молодца. Не успел наш Федот утереть с рожи пот, а у царя злодея новая затея. Царь бурлит от затей, а Федька потей. В общем, жить у Федьки хуже горькой редьки. Ну-ка, а сбрось хандру и лень, и в дорогу сей же день. Государственное дело, позарез нужен олень. Коли ты царю слуга, под за горы залога, и сыщи мне там оленя, чтоб из золота рога. Не гунди и не печаль, а поди и обеспечь. И не то в момент узнаешь, как башка слетает с плеч. Скоморох-потешник отвечает. Пришел Федот домой, сопли бахромой, сел пред лучиной в обнимку из кручины. Жена красавица на шею бросается, а он к жене не прикасается. Сидит, плачет, горюет, значит. Ты чего глядишь сычом? Аль кручинишься об чем? Аль в солянке мало соли? Аль бифштекс недопечен? Федот. Да какой уж там обед? Царь замучил, спасу нет. Поутру опять придется перед ним держать ответ. Этот царь лютей врага снова шлет меня в бега. Отыщи, кричит оленя, чтоб из золота рога. Маруся в ответ. Не кручинься и не хнычь, есть печали и оприч. Ну-ка, встаньте предо мною, тут Кузьмич и Фрол Фомич. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Скоморох потешник. Чуть свет Федот у царевых ворот пришел на прием, и олень при нем. У царя от гнева заколола слева, раздавил бы гниду, но не кажет виду. Сидит, зевает, злобу скрывает. Федот, чай заждался, добрый день, глянь в окно, когда не лень. Ты заказывал оленя? Ну так вот тебе олень. И заметь, рога на нем так и пыхает огнем. От него без всякой лампы по ночам светло, как днем. Царь, тех оленей
Ты не ври, нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери? В самом Багдаде. Их от силы штуки три. А теперь прикинь, солдат, где Москва, а где Багдад? Али ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Федот, ну даешь, ядрёна вошь, и олень тебе не гож. А вчерась мы тарил душу, вынь оленя, да положь. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там ныне еще в власти? То-то парень будет рад. Царь, ты мне, Федька, это брось, или с башкою будешь врозь. Я твои намеки вижу, исключительно насквозь. Ну да ладно, запрестишь, разве черта не простишь? Вот тебе пятак на водку и кадись, куды хочешь. Скоморох-потешник. Вызывает царь генерала, аж напрям из-под одеяла. Генерал в панике, ищет подштаники, понимает, зовут не на пряники. Царь на троне сидит, на весь мир сердит, черный от злости, как ворон на погосте. Царь, сколь не бился ты, милок, и попал Федот в селок, об тебе уже составлен официальный некролог. Только надо бы решить, как вернее тебя решить, оглушить канделябром, аль подушкой задушить. Генерал, оплошал я, государь, вот те сабли, хочешь вдарь, только больше тем Федотом мне мозги не скипидарь. Что дурак, не обессудь, у меня иная суть. Мне б куда-нибудь в атаку, аль на штурм куда-нибудь. Царь, ты с мечом-то боевой, только вот чего усвой? Побеждать Федота надо не мечом, а головой. Ну а будешь так же скор, как бы был до этих пор, я тебя, коровья морда, сам пристрою под топор. Наш дурак снова ум напряг, а и был ты того ума невеликий закрома. Думал-думал, ничего не надумал. Свистнул псу-параву и к еге в дубраву. Увидала-то генерала, сиганула аж до Урала. Да опомнилась и вернулась, как бы хуже не обернулась. Баба-яга, ты чего-то не в себе? Вон и прыщик на губе. Ой, растратишь ты здоровье в политической борьбе. Спробуй заячий помет. Он ядреный, он проймет. И куды целебней меду, хоть по вкусу и не мед. Он на вкус, хотя и крут, и с него бывают умрут, но какие выживают, те до старости живут. Генерал, ты мне, бабка, не крути, ты изыскивай пути, ты придумай, как Федота до могилы довести. Сколь не билась ты, яга, а не вышла нифига. Раздобыл Федот оленя драгоценные рога. Ты башку себе продуй, да под тщательней колдуй. Наш стрелец, как оказалось, не такой уж обалдуй. Баба-яга, вообще-то я хитра, в смысле подлости нутра. Да чего это мне сегодня не колдуется с утра? Все и колет, и болит, и в груди огнем палит. Я давно подозреваю у себя энцефалит. Ой, чего это худо мне? Слышь, как хрумкает в спине, словом, раз такое дело, я вообще на бюллетне. Генерал. Захворала? Не беда, съешь лягушку из пруда. Нет надежней медицины, чем природная среда. Ты морочить мне мозги, даже думать не моги. Лучше всю свою подлечесть на работу напряги. А полезешь на рожон, выну саблю из ножон. Ты хотя мне и подруга, а порядок быть должен. Баба-яга. Колдуй, баба, колдуй, дед. Трое сбоку, ваших нет. Туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Пусть Федот проявит прыть, пусть сумеет вам добыть то, чего на белом свете вообще не может быть. Ну, Федот, теперь держись, дело верное, кажись. Вот уж энтого задания ты не выполнишь ни в жизнь. Скоморох-потешник. Зовет царь стрельца, удалого молодца. Опять поручение государственного назначения. Да когда же кончится энто мучение? А меж тем сказки далеко до развязки. Царь, исхитрись ко мне добыть то, чего не может быть. Запиши себе название, чтоб спешки не забыть. А не выполнишь к утру, в порошок тебя сотру. Потому как твой характер мне давно, а не поутру. Так что нечего выдуть, давай скорей в путь. Государственное дело, ты ухватываешь суть. Комарок-потешник. Пришел Федот домой, жучи смерти со мной. Бел, как мел, лицом занемел, сел у окна,
глазах пелена. Кинулась Маня, а он ноль внимания. Будешь печали, коли смерть за плечами. Маруся, ну-ка душу мне зли. Отчего ты черта зли? Аль салате по-милански не хватает трюфели? Федот, я твою, Марусь, меню исключительно ценю. Только жизнь мою, Маруся, загубили на корню. Что мне делать? Как мне быть? Как беду мою избыть? Приказал мне царь заставить то, чего не может быть. Маруся, не печалься, иных ныч. Стоит только кинуть клич. Ну-ка, ставьте предо мною Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Извиняемся, хозяйка, это дело не про нас. Кабы с кем, коль чертеж, мы б затеяли вертеж. Ну а так, ищи сколь хочешь, черта лысого найдешь. Где искать и как добыть то, чего не может быть? Ведь его ж на свете нету, сколько землю не копыть. Маруся, не взыщи, мил друг Федот, не велик с меня доход. Знать судьба тебе, любимый, самому идти в поход. За границей не блуди, в чистоте себя блюди. В разговоры не мешайся и знакомств не своди. Избегай пустых морок, избегай кривых дорог. Думай больше о здоровье, ешь сметану и творог. Федот. Ты, Марусь, того не трусь, образуется, Марусь. Исполню царское задание и целехоньким вернусь. Без меня не унывай, чаще фикус поливай. Хошь, играй на балалайке, хошь, на пяльцах вышивай. Ну а сунется такой, кто нарушит твой покой, мне тебя учить не надо, сковородка под рукой. Ушел Федот в заморский поход. Узнал про то генерал, последний ум потерял. Бежит наш хитрец к царю во дворец, доложить, что стрельцу конец. Уши дырку для ордера просверлил толстым ордена царь. Хороша ль, плоха ль весть, докладывай мне все как есть. Лучше горькая, но правда, чем приятная, но лесть. Только если это на весть, снова будет не бог весть. Ты за этакую правду лет на 10 можешь сесть. Генерал. Докладую, чуть заря, Федька поднял якоря. Слава богу, отвязались от него, от упыря. Вот пущай он паразит по морям и ягозит. Нам с тобой, этну харю, больше видеть не грозит, царь. Ну-ка, нянька, будь сюды, принимайся за труды. Рви из темечка волосья те, которые седы. А такие не седы, не расчесывай в ряды. Да полегче гребешком-то, у меня там не сады. Нянька. Что ж чесать-то, старый черт, коли лысину печет? У тебя ж тут каждый волос надо ставить на учет. И на кой тебе нужна в этом возрасте жена? Ведь тебе же, как мужчине, извиняюсь, грош цена, царь. Хоть волосев я лишён, а жениться я должен. Шах персидский тоже лысый, а имеет 40 жен. Я ж хочу всего одну завести себе жену. Нечто я в интимном смысле и одну не потяну, нянька. Так и уша-то, у шаха-то, видать, есть и силушка и стать. А тебя, сверчок ты дохлый, с-под короны не видать. У тебя в твои лета сила все ж таки не та. Поберег бы ты здоровье, ведь тебе уж больше 100. Царь. Эк, важность, больше 100, лишь бы кровь была густа. Говорят, любви покорны все буквально возраста. Так что, нянька, хошь не хошь, а и я на дело гош. Коли все любви покорны, так и я покорный тож. Нянька. Ты, дружок, из тех мужей, что безвреднее ужей. И газят они кусают, не сказать еще хуже. Чтоб чужую бабу скрасть, надо пыл иметь и страсть. А твоя сейчас задача на кладбище не попасть. Царь генералу. Ну а ты чего молчишь, да медальками бренчишь? Аль не видишь, как поганит государственный престиж? Нянька гнет меня в дугу, а министер не гугу. Ты у нас по обороне, вот и дай отпор врагу. Генерал. Так ведь бабьи-то суды про мужчин всегда худы. Ты в себе не сомневайся, ты любовник хоть куды. Гордый профиль, твердый шаг, со спины так чистый шаг. Только звень корону на бок, чтоб не висло на ушах.
царь няньки. Вот министр мне не враг. Все, как ей сказал, без враг. А ведь он мужик не глупый, не гляди, что он дурак. От тебя ж один бедлам. Стыд царю, конфуз послам. Я давно интересуюсь, ты не засланная к нам? Не шпионь и не вреди, а осмелишься? Гляди, разговор у нас с тобою будет крупный впереди. Едет царь к Мане оказывать внимание. Сам в карете сидит, деколоном смердит. За царем свита напудрена завита. За свитую сундук, казинаки и фундук. Все честь по чести, едет царь к невесте. Царь по заданию царя, Федька отбыл за моря. В общем, я его отсюда сплавил, проще говоря. Чтоб не бедствовать одной, становись моей женой. А чё, мужик я видный и на ласку заводной. Маруся, не успел еще Федот шагу сделать от ворот, а уж вороны слетелись на Федота в огород. Царь, ты мне, девка, не дури, предлагают, так бери. Чай к тебе не каждый вечер ходят вдовы и цари. Сей же час, я говорю, собирайся к алтарю. Очумела от восторга, так нюхни на шатырю. Маруся, ты ж лучше, государь, за другими приударь. Мне ж заботы ждать Федота, да глядеть на календарь. Царь, полна девка, слухи врут. Ждать стрельца напрасный труд. Он в каком-нибудь Гонконге жрет какой-нибудь грейпфрут. Ты сама, дуреха, взвесь, он-то там, а ты-то здесь. Нет теперь ча Федота, был Федот, да вышел весь. Маруся, хоть ики меня бичом, хоть руби меня мечом, все равно твоей супругой я не стану ни почем. Царь, ты, Марусь, меня не зли, и конфликт со мной не дали. Мне намедни из Парижа гильотину привезли. В свете сказанного мной лучше будь моей женой. У меня ведь тоже нервы, я ведь тоже не стальной. Марусь, уходи постылый прочь, и в мужья себя не прочь. Не уйдешь, так я могу сковородкою помочь. Царь, ну-ка те, что у дверей, в кандалы ее скорей. Ян-то что еще за мода сковородками в царей? Вот помаешься в тюрьме и поправишься в уме. Сколь ты, девка, не кабенься, а поженимся к зиме. Маруся, изловить меня, балда, много надо на труда. До свидания, друг мой ситный, может, свидимся когда. Маруся превращается в голубицу и улетает.